Labas rytas visiems. Kviečiu susirasti vietą, atsistoti. Mes šiandien susirinkom čia visi kartu. Vienoj dvasioj, vienybė išlovinti Viešpatį. Ir aš tikiu, kad tame yra didelė jėga. Kai mes visi kartu vienu balsu šaukiamės Dievo, giedam, koks jis nuostabus, koks jis šventas, koks jis galingas. Tuomet Dievo dvasia, šventoji dvasia tarp mūsų. Ji prisiliečia per kiekvieną iš jūsų. Laimina kiekvieną iš jūsų. Keičia jūsų širdis. Keičia gyvenimus. Dievas, mūsų karalius. Tu karalius, tu karalius. Oh,
pagarbink savo širdis, į pagarbink sarakas, sustokime prieš Dievo veidą, ją garbė. Į pagarbink savo širdis, į pagarbink rankas, sustokime prieš Dievo veidą, ją tautos mato jo šlovę, viešpats karaliauja, jo sostas danguje, karalystė jo amžina. Viešpats karaliauja, džiaugia žemė visa, visos tautos mato jo šlovę, viešpats karaliauja, jo sostas danguje, karalystė jo amžina. Thank you.
Yes.
Savo lietaus ant išdžiūvusios žemės. Tegu sužaliuoja, te sužaliuoja laukai, te sužaliuoja miškai. Tegu jie duoda derlių, viešpatė, gausų derlių tavo šlovė. Nors ir nėra matomi dalykai mūsų gyvenime, bet tu, viešpatė, pažadėjai, kad tu išliesi savo šlovę, išliesi savo malonę, tu prikelsi numirusius kaulus, tu prikelsi iš mirties, ištrauksi iš duobės kiekvieną. Ir mes šlovinsim tave, Dieve. Kaip sunku mums bebūtų, mes šlovinsim tave. Nes gyriaus giesmė yra ginklas mūsų lūpose. Tai yra pergalė mūsų gyvenime. Šlovinimas Dievo garbinimas. Mes tikim, Viešpatie, mes tikim, kad giesmė eis priekyje, kad tavo šlovė eis priekyje.
Dėkojame, garbiname,
viešpatė, tu ieškai žmonių, kurie garbina tave tiesoje dvasioje. Mes esam ta bažnyčia, kurie norim garbinti tave. Ačiū tau viešpatė, aleliuja. Ir mes dabar melsimės už šitos poreikius. Žinote, Petro laiške parašyta, kad Dievas rūpinasi mumis, kad mes nesirūpintumėm. Rusiškam vertime parašyta pičiotsa anas, kad jisai kepa dėl mūsų. Žinote, kada keptuviai kažkas kepa, tai labai intensyvus procesas. Kas žinot? Tai va Dievo žodis kalba, kad būtent Dievas va taip mumis rūpinasi. Ir kai tu rašiai šitos poreikius, tai yra gerai padarėjai. Dievas nori pasirūpinti tavim, nori parodyti tau savo pagalbą, savo ranką. Dievas nori, kad jo bažnyčia pasitikėtų jo, kad jo bažnyčia matytų jo ranką. Ir tu pamatysi jo ranką, tu jau matai. Ir mes dabar visa bažnyčia melsimas. Žinote, kai bažnyčia apaštalų laikais meldėsi, Petras buvo paleistas iš kalėjimo. Taip angelai juda, kai bažnyčia meldžiasi. Kai visa bažnyčia meldžiasi, pančiai griūna žmonių gyvenimuose. Todėl melskimės visi už šitos poreikius, kad mūsų bažnyčioje žmonės būtų išlaisvinti, išgydyti, kad poreikiai būtų atsakyti, kad Dievo šlovė ateitų kiekvieno gyvenimą. Viešpatie, mes meldžiam ir prašom už tos brolius ir sesės, kurie parašė šitos poreikius. Mes prašom tavo pagalbos. Tu esi pagalba sunkiu metu. Tu esi priebėga ir stiprybė tiem, kurie yra pasilpę. Viešpatie, mes meldžiam, kad būtų išgydyti, kas serga. Kad būtų išlaisvinti ir išgydyti žmonės, kurie parašė šitos poreikius. Kad tavo pagalba, viešpatie, pažvelk savo šviesių veidų. Ir išties pagalbos ranką šitiem žmonėm. Ačiū tau, Dieve. Mes pasitikim tavo meilę. Mes tikim, kad tu viską gali. Tu mūsų Dievas. Tegul sugriūna velnio planai šitų Dievo vaikų gyvenime. Tegul tavo valia įsipildo. Tavo šlovė tegul ateina. Tavo pagalba, tavo gydanti jėga. Tavo aprūpinimas, tavo malonė. Tavo palankumas šitiem žmonėm. Ir mes dėkojame tau, kad tu atsakai. Šlovė ir garbė tau. Gyrius ir padėka. Aleliuja. Šlovė tau, garbė tau, gyrius tau. Aleliuja. Tu geras Dievas. O mes garbinam tave, šlovinam tave. Aleliuja. O, aleliuja. O, dėkok jam, dėkok, šlovink jį. Aukštinam tave, Jėzau. Aukštinam tave. Tavo vardas aukščiau visų kitų vardų. Išaukštintas iš virš visų. Tu esi amžinas ir visagalis Dievas. Tu visagalis ir amžinas. Tavo žodis amžinas. Tavo karalystė amžina. Amžinasis karalius. O, haleliuja. O, robe de revera vašera. O, robe de sandarama. Amžinasis karalius. O,
esi mūsų pagalba ir mūsų stiprybė. Aleliuja. Amen. Я только скажу, что чувствую такое пророческое видение. Пасакизю, ką jaučiu, tokios pranašiškas У вас в городе будет какой-то потом, когда-то будет большой какой-то христианское событие, там будут разные верующие, католики и все прочее. Kad jūsų mieste bus kažkada tai и это будет какое-то выступление музыкальное, в том числе христианская молодежь, евангельская молодежь. Didelis labai renginys ir bus и будет какое-то прославление, вот разные bus песни. Krikščioniškas ir bus įvairių это будет городского масштаба. Tai bus miesto lygio kažkoks renginys. И там будет вот место для вас тоже, вот Арунас и ваша команда, все. Bus, и я вижу, что будет какое-то событие, которое вот какое-то религиозное или какое-то событие, где будет дано место верующим публично очень выступить. Вместе с другими. И я верю, что Господь Иисус прославится через вашу церковь, через ваше прославление. Он принесет в сердца горожан доверие такое и расположение церкви Господа Иисуса Христа в вашей поместности. Мы, Господь, благодарим, что Твое имя будет прославляться в этой свободной стране. Оно будет прославляться духовными людьми, в духе и в истине. В центре города, Господь, слава Тебе, что Ты будешь соединять сердца, и сердца католиков будут располагаться, и других людей в церкви будут располагаться. Господь, Тебе будет великая слава, Ты будешь совершать Твои дела, великие дела через церковь, через прославление и молитвы народа Божьего, Господь. Благодарю, благословляем прославление, благословляем тех, кто поют, кто стараются, войти в Божье присутствие, чтобы нам принести благословение. Благословляем их, Господь, музыкантов и певцов. Пусть их светильник всегда горит. Пусть не будет никакого печали и огорчения. Пусть будет слава Божия всегда на них, Господь. Аллилуйя! Мы благодарим, что в Церкви Христа есть прекрасное пение, есть молитвы, есть благоухание Господа Иисуса. Малонус клапас вешпачу. Аллилуйя. И теперь мы хотим поквести вайкус, как посимался тоже вайкучус. Прошу вайкучу, айтекит, мы спрашиваем пастырю, как мелстусь. Аллилуйя. Господь сказал о детях, что именно этим детям принадлежит царство. Таковых есть царство. Как будто этим вайкам приклаусу королисте. Вначале была песня, что Прадžioj buvo giesmė, есть король. Kad tu karalius. А у тебя есть царство. Tu turi karalystę. Мир как-то наблюдает за королевскими семьями. Karališka šeimas. Там в Великобритании, в Европе, Didžioj Britanijoj, Europoj, Danijoj, везде. Danijoj, visur. У кого-то родился ребенок. Kažkam gimė vaikas. Там Кейт и Вильям, и они Кейту ir Вильяму. Все говорят, вот родился королевский ребенок. Ir visi sako, štai gimė karališkas vaikas. Господь говорит о своей церкви, о детях. Это дети царства. Dievas kalba apie savo vaikus. Tai karalystės vaikai. Дети Господа Иисуса. Королевские vaikai, Jėzaus vaikai. И мы таковыми их видим. Аллилуйя. Ir mes tokius juos ir matome. Потому что Господь говорит, вы царственное священство. Viešpats sako, jūs karališka kunigystė. Вы народ святой. Jūs šventa tauta. Вы взяты в удел. Jūs paimti dalyvauti. Чтобы возвещать совершенство. Kad skelbtumėt tobulybę. Совершенство – это самое высшее, Тобулумас, самое сильное. И мы, кто обратились к Богу, и мужчины в реп-центре, и вешпати, и вира, они царственные дети. Они родились vaikai. В царство Господа Иисуса. Atgimė, мы сами этого не понимаем. Мы сами не осознаем. Mes patys to nesuvokime. Но Господь взял нас в свое царство, в духе. Bet viešpats paėmė mus dvasioj, и savo вы, мы все стали царственным священством. Ir visi mes tapome karališka kunigyste. Аллилуйя. Разве это не велико? Argi tai nedidingi это царство dalykai? Внутри нас. Та королевство Бога внутри нас. Dievo karalystė mūsų внутри нас.
Мусу Вы знаете, что царство у Давида было внутри долгое время. Давиде королевство долгое время было в его ведуе. Физически царем, он был уже царем. Когда стал физиню королями. Самуил его помазал. Если был королюс, Самуэлис и Патепе. И этот царь, он вынужден был скрываться от физического царя. Королюс был приверстан слабститься от физиню королюс. Чтобы не вступать в конфликт. Венгти конфликту. Чтобы не лишить жизни Саула. Kad ne atimtų gyvybės iš Sauliaus. Jis buvo tikras karalius. Jis niekada nepareiškė apie tai, kad aš tikrasis karalius. Tu, Sauliau, tu karalius. Jis niekada to nepadarė. Kai jis pamatė Saulių, Saulius buvo pasiruošęs jį nužudyti. Kai jis buvo oloje, tada Davidas pasitraukė į šalį. Ir jis pasakė jam. Jis pasakė, tai karalius. И пал перед Саулом и поклонился. Ir nusilenkė. Он был смиренным человеком. Jis buvo nuolankus žmogus. Поэтому, когда мы цари, Todėl, кай mes karaliai, но мы внутри должны быть всегда смиренными. Kunigystė. Мумисе visuomet turi būti nuolankumas, nusižeminimas. Великий царь Иисус, и Нес мы turime didį karalių Jėzų. И он относится к нам незаслуженно. Ir jis žiūri į mus хорошо. Не pagal tai, kaip mes nusipelnime, jis žiūri mus gerai. Нас, что мы дети царства его. Аминь. Ir jis vadina mus karalystės vaikais. Mes laiminam. Я прошу вас, чтобы вы молитесь за детей. Прошу, melskitės už vaikus. И приобретайте их для Господа Иисуса. Ir laimėkite juos viešpačiui Jėzui. На Пасху напишите им какие-то или скажите поздравления в классе или кому-нибудь. Per Velykas pasakykite kažkam pasveikinkite kažką классе. Что-нибудь такое можно сделать, и это будет вашим свидетельством. Kažką galima padaryti ir tai bus jūsų liudijimas. Господь, благословляем этих мальчиков и девочек. Laiminam šitas mergaites ir berniukus. Благословляем, Господь, именем Твоим. Laiminam Jėzaus vardu. Благодарим Тебя. Dėkojame Tau. Они дети царя Господа. И jie viešpatės karaliaus vaikai. И Ты сказал, пустите детей приходить ко мне. Ты сказал, пустите детей приходить. Tu sakėj, leiskite mažutėliams ateiti pas mane. Netrukdykit jiems. Таковых есть Царство Божие. Nes jūs priklausote Dievo karalystėje. Благословляем молодежь христианскую. Mes laiminam krikščionišką jaunimą. Мы счастливы, что есть христианская молодежь. Mes laimingi, kad turime krikščionišką jaunimą. Это самое сильное, одно из сильных доказательств, что Господь жив. Tai vienas iš didžiausių įrodymų, kad viešpats gyvas. Что молодежь христианская не увлечена мирскими вещами. Kad krikščioniškas jaunimas nėra sužavėtas, нėра patrauktas pasaulio dalykais. Благодарим тебя, Господь. Dėkojame тебе, Viešpatie. За освобожденных, наркозависимых. Už išlaisvintus iš narkotikų. Это одно из самых сильных свидетельств, что Господь жив. Tai vienas stipriausių liudijimų, kad Христос воскрес. Kad Jėzus Kristus prisikėlė. Благословляем каждого брата. Palaimink kiekvieną brolį. Каждого, кто находится на пути свободы. Kiekvieną, kuris yra kelyje į laisvę. Господь, благодарим тебя. Viešpatie, dėkojam tau. Аллилуйя. Аллилуйя. Благодарим за это служение. Dėkojam už šitą tarnavimą. Да благословит вас Бог. Te laimina jūs Viešpats. Labą dieną, bažnyčia. Žinot, mes vakar buvom name. Grįžinėjom ir taip kažkaip, taip brolį vieną užvežėm, tai net nesinorėjo namo važiuoti, mes vis taip ratus sukom. Ir sakau, dukrai, žinok, mes pamatėm vakar tokią Dievo šlovę, tą namą, viskas, kas ten vyksta, atrodo, po Dievo karalystę pasivaikščiot buvai. Ir aš sakau, žinai, kokią malonę, vat kokią mes malonę turim, kad mes kažkiek galim prisidėti, vat, kad dalyvauti vat, jų tarnavime. Kokia čia mums, kokie mes laimingi žmonės. Ir taip Dievas priminė tokį vieną Dievo vyrą, kuris jam Dievas parodė, kiek daug išgelbėtojų ateina per jį. Ir jis sako, Dieve, nu, aš net neevangelizuoju. O Dievas sako, žiūrėk, tu gimysi, aukojai. Ir noriu tokiais dviem tokiais apraiškimais pasidalinti, kurie vat, man atėjo vat, per tai, ką mes vakar name pamatėm. Pirma, noriu, kad atsiverstume, nu gerai, gal aš tik paskaitysiu Jono Evangeliją, 6 skyrius, nuo 5 eilutės. Čia Jėzus pakėlis akis ir pamatęs, kokia didelė minia pas jį atėjusi, Jėzus paklausė Pilypą, kur pirksite duonos jiems pavalgydinti? Jis klausė mėgindamas jį, nes pat žinojo, ką darysės. Ir aš taip, žinot, žiūri į tą namą,
Ir tarsi Dievas sako, žiūrėk, ką padariau. Žiūrėk, koks namas, palygint su tuo pirmu, žiūrėk. O dabar išmėginkite mane, kas bus, jeigu jūs pradėsit tarnauti jiems savo maldom ir savo finansais. Va tada žiūrėkite, nes čia Jėzus irgi, jisai žinojo, kaip pavalgydinti šitą minę, bet jisai žiūri, jis klausė mėgindamas. Ir aš taip suprantu, tarsi Dievas mus mėgina dabar. Žiūrėj, oi, ką jūs norit pamatyti, oi, ką jūs pamatysit, sudalyvaukit tame. Nes čia paskui aš jau neskaitysiu, nes sako, ten vienas berniukas turi kelis kepalus duonos ir dvi žuvytės. Ir pamaitino visą minę. Tai ką gali dosni bažnyčia padaryti? Aš noriu, kad tuos porą krepšelinių aš kitam apraiškimą noriu pasidalinti. Atneškit ir kad mes suvoktume, kad čia vyksta tas stebuklas. Dievas stebi. Jisai mums dabar sako, o tai ką jūs darysite? Aš jums parodžiau, nes žmonės, nuvažiuokit pažiūrėti tą namą, tai kažkas nepaprasto, tai dvaras, tai yra fantastika. Bet Dievas nori padaryti dar daugiau, bet reikia, kad mes dalyvautume. Ir žinot, ką, vat, dar vieną dalyką, kurį Dievas parodė, tai, sako, buvo laikas ir aš jums patikėjau bažnyčią savo. Vat jūsų širdys, vat, paėmė tą bažnyčią ir bažnyčia augo. Vieną salę, kitą salę. Lik mes susitvarkėm su ta užduotim. O žinot, ką dabar Dievas padarė? O jisai dar vieną namą mums patikėjo. Jis patikėjo mums. Ir mes dabar, mes galim rūpintis ne tik bažnyčia, mes galim rūpintis to namu. Nes, žinot, parodys dar Andrėjus filmą, nežinau, kitą kartą, ne? Bet jis mums biškį vakar parodė, ir kai matai tos žmonės, kuriems reikia pagalbos, tos narkomanos, tos moteris, ir aš suprantu, kad va tai gali jiems, ne vienam iš jų, mes galim visiems padėti, visiems tiem žmonėm, kurie ten vargsta. Tai tiesiog su to suvokimu, kad Viešpats mums jau patikėjo du namus. Ir kad jisai stebi, kaip mes pasielgsim. Ir aš tiesiog kviečiu jūs aukoti. Ir žinot, bet aš čia noriu, kad vis dėlto, kad mes padėtume ne tik savo turtų, bažnyčios tarnavimui, namo tarnavimui, bet labai reikia ir maldos. Kiekvieną dieną mes meldžiamės. Tiesiog meldžiu jūs, kad jūs užtartumėt kiekvieną dieną savo bažnyčią ir namą, nes žinot, aš turiu tokią svajonę, kad žmonės, kurie tarnauja Dievui, kad jie neturėtų rūpintis dar dalykais, kuriems jiems tikrai nereikia rūpintis, nes jie rūpinasi vaikinais, tengi ir lygos, ir skausmai, ir sugriauti gyvenimai, ir dar turi rūpintis finansais, ir dar turi kovoti tas dvasinės kovas, nes čia atvira kova, kad mes padėtume, nes prisiminkim kiekvieną kartą, kad Dievas sako, kad pamatysi dar didesnę šlovę, jeigu tik pasijungsit. Tai pasijunkim į tą tarnavimą, pasijunkim maldom, pasijunkim turtais, kad jeigu tas berniukas savo keliais kepalais duonos galėjo pamaitinti minę, ten tūkstančius, tai ką mes galim tokią didžiulę bažnyčią. Tai kad jum būtų lengviau susigaudyti. Tai šitas raudonas krepšelis Jėzus kraujo, tai bus namui paukojimai. O mėlynas, tai bus bažnyčios paukojimai. Kaip? Kažkas jis man suflėruoja, aš dabar suprantu pastoriolgą, kaip sunku, kai Arvidas ką nors suflėruoja ir tu bandai išgirsti. Tai va, ir žinokit, ir mes pamatysim dar didesnę šlovę. Mes pamatysim dar didesnę šlovę, nes Jėzusgi paskui paėmė tos penkis kepalus duonos. Ir jisai padėkoju Dievui ir padidėjo, ir jisai padaugino, tai ir jisai padaugins, kad mes būtume dalininkai tos Dievo šlovės, kuri čia vyksta. Tai va. Tai raudonas namui, o mėlynas bažnyčiai. Thank you.
mes dėkojam tau, tėvelė, mes dėkojam už tą galimybę. Jėzau, mes dėkojam, dėkojam, kad mes galim dalyvauti tavo darbuose, tėvė. Viešpatie, mes prašom, padaugink, tėvė. Padaugink, kad mes pamaitintume minę, dėvė. Viešpatie, padaugink, tėvė, palaimink kiekvieną, dėvė, kuris duoda. O kad duodančio ranka, Dieve, niekad nenuskurstų, Dieve. O Dieve, palaimink, Dieve, padaugink mūsų turtus, kuriais mes tarnausim, Dieve. Viešpatie, palaimink kiekvieną, kuris neturi. Dieve, palaimink kiekvieną, kuris neturi, kad jisai turėtų, kad jisai būtų dosnus, Dieve. Viešpatie, naudok mus. Naudok mus savo stebuklams, Dieve. Viešpatie, ir mes išmėginti norim tave, Dieve. Viešpatie, mes norim pamatyti, ką tu dar padarysi, tėvė. Viešpatie, dėkojam tau. Dėkojam už tavo stebuklus, tėvelė. Dėkojam, kad tu mums duodi galimybę, Dieve, sudalyvauti, tėvė. Dieve, dėkojam, kad tu mums patikėjai bažnyčią, kad tu mums patikėjai namą, tėvė. Viešpatie, kelk dosnė širdys, Dieve. Kelk aukojančių žmonės, tėvė. Viešpatie, kelk aukojančius, Dieve. Ir kad mes aukotume turtais, Dieve, ir kad mes aukotume maldom, Dieve, kad mes pastatytume sieną, kad mes pastatytume maldos sieną aplinkui savo bažnyčią, Dieve, aplink savo namą, Dieve. Viešpatie, kelk savo vaikus, Dieve, kelk savo vaikus dėl šito miesto. Aleliuja, Dieve. Aleliuja, Dieve. Amen. Ačiū Viešpačiui. Ir dabar noriu pakviesti pastorių Vladimirą iš Estijos. Aleliuja. Pagadariu. Slavo Gospodė, slavo Gospodė. Благодарю Господа. Благодарю Иисуса. Много лет я думал о Литве, я думал, вот интересно. Daug metų aš galvoju apie žmones. Я не был в Литве много-много лет и думал. Daug metų nebuvau Lietuvoje. В 91 году я пытался. 91-ais. Ну, выйти на контакт с кем-то подружиться, но как-то не получилось. Бандил, как-то не получилось. Узмекси контакты, бед не ищею. И вот, вот милости Божией, я уже здесь второй раз в этом году. Это мне большая радость. Спасибо вам за вашу любовь, за ваше приятие. Спасибо. Спасибо, дорогие. Спасибо. Я восхищен Божьей милостью и благодатью, а вас, Дева Малония, которую Галистингу, Господь совершает здесь, кури, ка, среди вас, роду че, тарп юсу. Видя и слыша вчера эти свидетельства работы Божьей для мужчин, вакар, погибающих вирам, мужчин, жустантим вирам. И также вот, благословение в церкви, как прославление, как Taip ваша любовь и участие. Бажнича, шловинимас, даливавимас, это юсу. Очень сильно благословило меня. Ты лабы стипре палаймину меня, ачу Девы. Вы благословение, и вы будете jūs большим благословением для и, вашего города. И jūs tapsite dideliu palaiminimu savo miestui. Не случайно избрал именно вас и призвал вас. Неатсетиктинай išsirinko būtent jūs ir pašaukė. Церковь, как вашу церковь, с таким видением. Su jūsų bažnyčia, su tokiu regėjimu. Это не просто так, друзья. Tai ne šiaip savo, bičiuliai. И я верю, что Бог особым образом хочет и будет действовать Духом Святым. Ir aš tikiu, kad Dievas per šventąją dvasią ypatingu, būdu veiks. Через вас. Per jūs. И поэтому одно из этого есть прославление, конечно. Ir todėl одно из этого, vienas iš tų dalykų tai yra šlovinimas. И, конечно же, мы будем верить, что чудеса и знамения Иисус совершит. Ir žinoma, mes tikėsime, kad Dievas darys ženklus ir stebuklus. Этого народа, чудеса освобождения. Šitoj tautoj. Исцеление. Per išgydymus, išlaisvinimus. Спасение души. И силу изгельбима. Друзья, я прошу вас, постарайтесь оценить ту милость. Прошу и вертинките та малоня. Которую Бог дал всем нам, вам и нам. Куря Дева дали всем смумс, юмс и мумс, тарнаути ям. Стремиться вот к этому повелению, которое у вас. Верштис и та полепима, курища юм и пасиус ра. Это милость быть познанными Богом. Ты малоня, будь Деву пошукту. Это великая пасисту. Милость, когда он говорит, сверите повсюду людей, на дорогах, на распутях, когда Иисус сказал, суринките жмонес висур, келюсе, чтобы мой дом шалигелесе, кат ману намы. Наполнился благоуханием. Присыпильдиту. Наполнился народом. Присыпильдиту жмонемис. Но я теперь скажу другое, что когда Мария помазала ноги Иисуса. Dabar sakysiu ką kita, kai Marija patepė Jėzaus kojas. В
Евангелии от Иоанна, Йоно Евангелие, 12 главе, 12 скире, то весь дом наполнился. Ты весь намас просипилде. От Христа. Христос. От Иисуса. Квапсню, но Иисус. И поэтому прославление, поклонение, молитвы. То есть считас шловинимас, гарбинимас, молдос. Любовь Господа. Вешпатьес и добродетель. Ir geri darbai. Это является благоуханием. Tai ir yra malonus kvapsnis. Я скажу об этом немножко. Aš truputėlį pasakysiu apie tai. Бог сотворил не только внешний вид, Он сотворил внутреннее. Dievas sukūrė ne tik išorinius dalykus, bet ir vidinius. И Он сотворил природу не только, которая смотрится красиво. Jis sukūrė ne tokią gamtą, į kurią tik tai gražu pažiūrėti. Но она нечто издает из себя, изнутри себя. Bet ji kažką turi tokio iš savęs, iš vidaus. Cvety и плоды. Gėlės ir vaisiai. Издают определенный аромат. Jie skleidžia tam tikrą aromatą. Порой вы возьмете только одно яблоко. Ir kai jūs paimsite tik vieną obuolį. Один, другой фрукт или груши, или ar kitą vaisių, kriaušę ar kitą vaisių. Мы уже можем чувствовать этот запах. Mes jau galime pajausti tą kvapą. А если этих плодов много, o kai tų vaisių daug, то очень много запаха. Tai labai daug aromato. И нам нравится. Mums patinka tai. Аромат – это Божий дар. Ароматас – tai Dievo dovana. Бог сотворил вещи и дал нам обоняние. Dievas kūrė daiktus įvairius ir davė mums uoslę. И в Божьем храме, Dievo šventykloje, скинии было обоняние, было чувство великолепного запаха. Buvo uoslė, buvo jaučiamas nuostabus kvapas. Господь сказал Израилю, из каких веществ приготовить такой состав. Pasakė Izraeliui, iš kokio pagaminti tą sudėtį, воскурялся перед Господом, kuris buvo smilkinamas prieš viešpatį. Господь сказал точно, какой состав и в каких пропорциях. Dievas tiksliai labai pasakė tą sudėtį, kokiomis proporcijomis. Сделать это вещество и мелко истолочь его. Pagaminti tai, susmulkinti. И распространить аромат. Ir skleisti aromatą. И Господь сказал, что никто не должен это лично для себя делать. Ir Viešpats pasakė, kad neturi būti daroma tai asmeniškai sau, bet tik Viešpačiui. Это говорит о том, что слава принадлежит всегда только Богу. Tai kalba apie tai, kad visa šlovė priklauso tik Dievui. Никто не может взять славу, это было бы хищение. Niekas negali paimti to šlovės, tai būtų pagrobimas. И вот этот аромат был особенный. Tas aromatas buvo ypatingas. Также аромат находился внутри помазания елея. Taip pat aromatas buvo ir patepime aliejumi. Господь сказал жертвовать народу Божьему. Viešpats pasakė aukoti Dievo tautai. Там золото, серебро, медь. Не тик аукса, седабра, вари. Кожаные вещи и там козьей кожи. И ткани. Audinius ir odas. Но жертвовать ароматные вещества, и Господь bet назвал их. Bet aukoti taip pat ir kvepiančius dalykus, aromatus. Там в исход написано, 29 скирі parašyta. 30 скирюс. И вот эти вещества особым образом смешивались с елеем. Ir šie dalykai, šie daiktai buvo ypatingu būdu sumaišyti su aliejumi. И вот удивительным ароматом. Ir skleidė ypatingą nuostabų aromatą. To aliejumi buvo patepami įvairius dalykai, visi daiktai. Все в скинии было помазано аромат. Viskas šventykloj buvo patepta šito aromatingo aliejumi. Все. Viskas. Вся церковь. Visa bažnyčia. Господь хочет помазать своим ароматом Viešpats Духа Святого. Нори потепти savo ароматом Святого. Благоуханием Христовым. Квапсню Jėzaus Kristaus. Все было не зря создано Господом. Viskas buvo ne šiaip sukurta Viešpaties. Бог обонял запах. Dievas jautė, turi аромат жертвы тоже был ароматом. Ir ta auka irgi turėjo savo kvapsnį. Многие мужчины, наверное, большинство и большинство женщин любят аромат жареного мяса. Daugelis vyrų ir galbūt daugelis moterų mėgsta kepamos mėsos aromatą. В этом особенный тоже есть аромат. Ji irgi turi tam tikrą aromatą. В этом этапе жертвоприношения. Ir šitame aukojimo etape. Это тоже был определенный аромат, и Бог обонял. Irgi kilo tam tikras aromatas, ir Viešpats užuodė tą kvapą. Хотя Господь сам не ел мясо козлов. Nors Viešpats pats nevalgė už jų mėsos. И не употреблял кровь тельцов. Ir nenaudojo viršiukų kraujo. Но сжигаемая жертва. Bet deginama auka. Особенно если это было все сожжение, то есть полностью сгораемо для Бога. Ypač jeigu tai buvo visiškai pilnai sudeginama Viešpačiui. Ничего человек для себя не оставлял. Nieko žmogus sau nepalikdavo. Все сжигал для Бога. Viską sudegindavo Dievui. Это было все сожжение.
Tai buvo vis pilnas sudeginimas. Ta žertva buvo особенно cena Bogu. Ir tokia auka buvo ypatingai vertinama Dievo. Mala того, что священники обоняли этот запах и чувствовали. Maža to, kad šventikai jausdavo irgi tą kvapą. Этот аромат обонял Господь как знак того, что кровь была пролита. Šį kvapą užuodė ir Dievas, kaip ženklas to, kad kraujas buvo pralietas. И жертва полностью отдана Богу. Ir auka pilnai atiduota Dievui. Я умудряю нас полностью свою жизнь отдать Богу. Aš raginu jūs pilnai atiduoti Viešpačiui, savo gyvenimus atiduoti jam. Для спасения города Вильнюса. Nes Vilniaus miestų išgelbėjimas. Для спасения наших близких. Mūsų artimųjų išgelbėjimas. Чтобы как наша жизнь как воскурилась пред Богом. Kad mūsų gyvenimas tiesiog kaip smilkalai pakiltų į Dievą. Сатана придумал другое курение, вы знаете. Šėtonas sugalvojo kitokį smilkinimą. Tai buvo naikinti per tabaką, per tas smilkimas, tai buvo žmonių gyvenimo sunaikinimas. В Англии сделали подсчет, 11 лет меньше живут женщины, которые курят. 11 лет. Buvo padarytas toks paskaičiavimas, kad net 11 metų trumpiau gyvena moteris, kurios rūko. До 15 лет жизнь сокращается от употребление табака. Nuo tabako gali net iki 15 metų gyvenimas sutrumpėti. И от других наркотиков. Nuo kitų наркотикų taip Потому pat. Потому что в сигаретном табаке есть 19 наркотических веществ. Нет, сигарет, думаю, это не 19 наркотинių medžiagų. И сатана нашел всякие способы, как губить человечество. Ir šėtonas surado įvairiausių būdų, kaip pražudyti žmoniją. Но Иисус нам принес другой аромат. Bet Jėzus atnešė mums kitą aromatą. Он есть наше благоухание. Jis mūsų kvapsnis. Господь любит благоухание. Viešpats myli kvapsnį. Он поэтому священники. Todėl kunigai. Были не только помазаны. Buvo ne tik patepti. Первое, они должны были быть омыты. Visų pirma, jie turėjo būti, jie turėjo apsiplauti. Они обязательно должны были умыть руки и ноги. Turėjo nusiplauti rankas ir kojas. И Господь сказал, кто не будет омываться. Ir Viešpats sakė, перед служением. Kas nesiplaus prieš tarnavimą. Того душа истребится из народа. То сила bus išnaikinta iš tautos. И поэтому вот эти 5 крытых ходов и эта купальня была в Иерусалиме, это тоже для омовения. Todėl šitie 5 įėjimai ir šita maudyklė, jie buvo skirti apsiplovimui. Это говорит о том, что наша жизнь должна полностью быть очищена. Tai kalba apie tai, kad mūsų gyvenimai visiškai pilnai turi apvalyti Jėzui, tarnavimui Dievui. И вот после, когда они омоют себя, священники. Ir po to, kai kunigai save apsiplauna. А мы с вами царственное священство. O mes esam karališka kunigystė. Šventa tauta. Это значит отделённый. Tai reiškia atskirti. От греха. Nuo. От мира. Nuodėmės, nuo pasaulio, себя, nuo savęs pačių, nuo savo charakterio, gordosti, nuo savo išdidumo, зависти, nuo pavydo, nuo visko. Богу. Tarnavimui Dievui. И вот, когда священники первые очистили, и kai kunigai apsivalydavo, второе, antra, они были помазаны елеем. Jie buvo patepami aliejumi. И тогда они приступали к служению. И тогда jie pradėdavo tarnauti. Вы знаете, что нельзя было быть помазанным, не будучи очищенным. Žinot, kad nebuvo galima patepti prieš tai, kol kunigas neapsiplaudavo. Как и физически тоже. Kaip ir fiziškai taip pat. Мы не просто брызгаем на себя парфюм. Mes ne šiaip savo purškime ant savęs kvepalus. Мы сначала помоемся. Mes pirmiausiai nusipraustam. Потому что мы не смешиваем наш телесный запах с ароматом. Там, kad mūsų kūno kvapas nesusimaišytų su kvepalų kvapu. Потому что органические разлагающиеся вещества. Nes organiniai įrantys dalykai, kaip prakaitas. Они смешаются с вот этими органическими, неорганическими Susimaišo ароматами. Органиniai, неорганiniai ароматы. Этот запах, он будет испорчен. Ir tas kvapas bus sugadintas. Поэтому Бог не просто хочет, чтобы мы отдали себя ему. Todėl Dievas ne šiaip savo nori, kad mes atiduotume jam, tarnautume jam. Отказались сначала от греха. Bet pirma, atsisakytume, atsiribotume nuo nuodėmės. Кто верит в это, скажите аминь. Kas tiki tuo, sakykite амен. Поэтому апостол Павел говорит, больше Todėl apaštalas Paulius sako, не будем лгать друг другу. Немелосиме daugiau vienas kitam. Он говорит, больше не кради. Не вок даugiau. Но делай полезное. Bet daryk kažką naudingo. Чтобы было из чего уделять нуждающимся. Kad būtų iš ko išskirti stokojančiam. И вот мы сами не могли измениться. Ir mes patys negalėjome pasikeisti. Но Иисус пришел на Пасху. Bet Jėzus atėjo į Jeruzalim. Velykas į Jeruzalę. И умер, чтобы нас очистить. Ir mirė, kad и mes būtume apvalyti. Išlaisvinti от всякого беззакония. Но bet kokios И очистить себе народ особенный.
Ir apvalyti savo tautą. Особенный народ. Ypatinga tauta. Ревностный к добрым делам. Kuris yra uolus geriems darbams. Он нас очистил кровью. Jis mus nuvalė savo krauju. Он очищает нас каждый раз. Jis apvalo mus kiekvieną kartą. Когда мы видим в себе какой-то недостаток. Kai mes matome savyje kažkokį trūkumą. Или когда мы не видим. Arba kai mes nematome. Но мы просим, Господь, bet mes prašom, очисти меня. Apvalyk mane. Если я вижу или не вижу. Ar aš matau, ar aš nematau. Понимаю или не понимаю. Suprantu ar nesuprantu. Омой меня. Nuplauk мене. Очисти меня. Apvalyk мене. И Господь слышит нас. Ir Viešpats girdi mus. Один сосед заболел. Vienas kaimynas susirgo. В прошлом году. Pernai. Пожилой. Pagyvenęs. Старый рыбак. Senas žvejys. Он успел полюбить нас. Мы живем на новом месте. Mes gyvename naujoje vietoje, bet jis suspėjo mus pamilti. И он не служил Господу. Jis netarnavo Viešpačiui. Но он смертельно заболел. Bet jis mirtinai susirgo. И я посетил его. Aš aplankiau jį. Я пришел к нему. Atėjau pas jį. И сказал, дядя Жора. Ir pasakiau, dėdė Žora. Давай помолимся вместе. Pasimelskim kartu. И он уже не возражал. Ir jis jau neprieštaravo. Раньше он его звали в церковь, он не шел. Anksčiau jį vadindavo į bažnyčią, bet jis nėjo. Но здесь. Bet čia. Когда он узнал, что он смертельно болен. Kai jis sužinojo, kad jis mirtinai serga. Он сказал, теперь только на Бога надежда. И jis pasakė, kad dabar tik tai Viešpačiu reikia pasitikėti, tik Dievu. Я сказал, давай молиться. Ir aš pasakiau, melskimės. Господь, прости меня. Viešpatie, atleis man. За грехи осознанные и неосознанные. Уж суvoktas, несуvoktas nuodėmes. Так молится у православных. Taip meldžiasi православы. Да, говорит, прости меня, Господь. Ir jis pasakė, taip, atleis man, Viešpatie. И он так молился. Ir jis taip meldėsi. За каждое слово и неправильные поступки. Он говорит, уж kiekvieną Господь, žodį, уж kiekvieną неteisingą поelgį jis meldėsi. Мы простились. Он Mes сказал мне. Mes atsisveikinom, jis man pasakė. Увидимся, Володя, скоро весна. Pasimatysim, Володя, greit pavasaris. Mano širdis говорилось, мы больше не увидимся. O mano širdis sakė man, kad mes daugiau nebepasimatysim. И он совершенно скоро ушел. Ir jis labai greitai mirė, išėjo. Он сказал мне перед смертью. Prieš mirtį jis man pasakė, Володя, там лодка у меня есть. Ten aš turiu valtį garaže. Возьми бесплатно. Paimk, už dyką. Другому человеку соседу он продавал лодку. Kitam kaimynu jis pardavinėjo, o man sakė, paimk, ir jis mane vadino, Володя. Как Бог меняет сердце человека. Kaip Dievas keičia žmonių širdis. Я прошел год, я так и не посмотрел эту лодку. Мне как-то Praėjo metai, aš taip ir nepažiūrėjau į tą valtį. Но Бог его сердце коснулся. Bet Dievas prisilietė prie jo širdies. Mes apsikabinom su juo. И он ушел. Ir jis išėjo. И я хочу сказать, что Господь вот спас его. Kad Viešpats jį išgelbėjo. Он единственный в том роде, в том jis родстве. Vienas savo giminėj. Кто принял Иисуса пока. Kas, был известный, образованный человек. Jis žinomas, один из руководителей, некогда руководителей большого клуба kažkada vadovavo водных гонщиков. Dideliam klubui, vandens lenktynininkų klubui. Но вот Господь допустил ему такой конец. Viešpats leido jam užbaigti taip savo gyvenimą. И задумался, и kad jis taptelto susimastytų ir būtų išgelbėtas. И вот, но Бог спас его даже так. Dievas jį išgelbėjo. И я хочу сказать, как на Пасху Иисус умер. Noriu pasakyti, kad per Velykas Jėzus mirė. Поздравить. Iš anksto noriu jūs pasveikinti. Это величайший праздник. Tai didžiausia šventė. Тоже там стараемся каждую Пасху готовиться. Mes kiekvieną kartą stengiamės ruoštis. Читать как можно больше об Иисусе. Kuo daugiau skaityti apie Jėzų. Размышлять о нем. Мастить о нем. До Пасхи, после Пасхи. Iki Velykų, po Velykų. Потому что Бог говорит нам в Писаниях. Nes Dievas sako mums raštuose. Чтобы мы познавали, возрастали в познании Иисуса Христа. Pažintume jį, kad mes augtume Jėzaus Kristaus pažinime. И Господь наш такой, как всегда в нем что-то интересное и новое. Ir Viešpats yra toks, kad jame visuomet yra kažkas naujo ir įdomaus. Мы можем, мы не всегда имеем что-то новое, наверное. Мумисе не visada yra kažkas naujo ar ne, ar įdomaus. Mes esame apriboti, bet Jėzui visuomet yra kažkas naujo. И он пусть откроется в этой Пасхе особенным образом. Ir jis per šias Velykas ypatingu būdu. Что-то особенное увидит в нашем Христе. Karta kažkas ypatinga yra atsiveria mūsų Kristui. Я хочу вернуться к благоуханию. Noriu grįžti prie aromatų, prie kvepalų. Павел, он говорит. Apaštalas Paulius sako. 2 Коринфянам. Antras Korintiečiams. 2 глава. Antras skyrius. Говорит, что Колба. Бог всегда дает нам торжествовать во Христе. Kad Dievas leidžia mums visada džiūgauti Kristuje. И благоухание. Ir tas aromatas. Познание о себе. Pažinimas. Распространяет нами. Kurį mes skleidžiame. На всяком месте. Bet kurioje vietoje. Благоухание познания о себе. Pažinimo
kvapsnis распространяет нами. Skleidžiamas на всяком месте. Mūsų, bet kurioje vietoje. Помните, что благоухание это Божий дар для нас. Atsiminkite, kad mums нравятся цветы. Ароматas tai Dievo dovana mums. Mums patinka gėlės. Netgi vyrams patinka gėlės. Я читал про одну семью. Skaičiau apie vieną šeimą. По-моему, в Украине. Man atrodo, Ukrainoje. Они однажды, по-моему, пришли в гости, зашли в чей-то сад. Kartą jie atėjo svečius ir žiūrėjo į sodą. И этот мужчина, он никогда не интересовался цветами. Vyriškis tas niekuomet nesidomėjo gėlėmis. Но неожиданно он спросил, что это за запах, который я чувствую. Bet jis paklausė žmogų, kas tai per kvapas. А ему сказали, это запах розы Дэвида Остина, вот эти знаменитые розы. И ему сказали, что это Дэвида Остина розы ароматы. Который выводит себя. Жинумас гарсиас розы. И это изменило их жизнь, они начали увлекаться розами. Ir tai pakeitė jų gyvenimą, jie pradėjo domėtis rožėmis. И это просто земной пример. Ты жемчужка повездис. Я читал об одной семье из Великобритании. Скачал дар об одной семье из Диджосус Британии. Они в какой-то колонии, одной из английских колоний еще. Евиное еще англу колонию. Еще в 19 веке. Дар девяноликтым амжи. Они решили разбить огромные сады на месте старого карьера. Ену спрянди курти диджулю соду сену карьеру ветуе. Этот карьер был бывший цементный завод «Известь». Тас карьерас бувуси цементу гамикла. В этом карьере они завезли хорошую землю и посадили великолепные цветы. Етен привежи геро жемес ир посадину нуостабю гелю. Это великолепный сад. Tai nuostabu sodas. И в этот сад стали приезжать люди, чтобы смотреть и ir šį sodą pradėt... любовались видом и запахом цветов. Atvažiuoti žmonės ir žiūrėti į tas gėlės, gėrėtis jų aromatu. И хозяйка этого сада. То šeimininko sodo šeimininkė. У нее была хорошая традиция, она каждому подавала чашку чая. Ji turėjo tokią gerą tradiciją, kiekvienam svečiui paduodavo puodelį arbatos. Люди приезжали сотни. Žmonės atvažiuodavo šimtais, o paskui tūkstančiais. И в 1918 году. Ir 1918 metais. Уже было 90 тысяч посетителей. Jau buvo aplankę 9 tūkstančiai lankytojų. Тогда она уже не смогла всем подать чай. 90 тысяч, отсюда. Она не могла всем подать чай. И ей негалею подойти к кеквенам арбатус. И они потом старели, этот сад. Никто не брал на баланс, государство не взяли на баланс. Jie paskui sudegė ir to sodo niekas nebesirūpi, paseno tai yra, ir niekas nebesirūpino to sodo, ir valstybė nebesirūpino. Но все же потом нашелся кто-то из родственников, кто согласился. Bet paskui atsirado kažkas iš giminių, kurie sutiko tęsti šį darbą. И каждый год в этот сад до сих пор приезжает больше миллиона посетителей. Kasmet iki šiol į šitą sodą atvyksta daugiau kaip milijonas lankytojų. Вы знаете, что существуют фестивали роз. Jūs žinote, kad egzistuoja rožių фестивали, mugės gėlių ir rožių. Людей привлекает этот аромат. Žmonės vilioja tas aromatas. И цвет. Ir spalva. Žydėjimas. И Господь говорит об аромате Иисуса Христа. Viešpats kalba apie Jėzaus Kristaus aromatą. Apostol Павел говорит. Apostolas Paulius sako. Что посланные людьми, то есть добрые дела, которые они сделали. Kad geri darbai, kuriuos jie padarė. Это была благовонная жертва. Tai buvo kvapsni auka. То, что церковь делает, то, что вы делаете для окружающих людей. Tai, ką jūs darote aplinkiniam žmonėms. Это благоухание в Божьих глазах. Tai yra kvapsnis, malonus kvapsnis Dievo akise. Хотим ли мы принести Господу благоухание? Ar norime mes atnešti tą kvapsnį auką Viešpačiui? Мария, она очень хотела. Ta moteris Marija, она вылила на голову Господа драгоценное мирро. Брангу алею. Ее не поняли некоторые. Jos kai kurie nesuprato. Иуда осудил. Иуда я пас. Но Господь ее защитил. Bet Viešpats užstojo ją. И сказал, оставьте ее, она доброе дело. Sakė, palikit, ji padarė man gerą darbą. Прославление – это благоухание. Шловенимас, ты квапснес. И этот фимиам с молитвами святых – это тоже благоухание. Фимиам, чаши, и помните, в Откровении. Малдос, это тайпат малонус квапснес. Отсименуете тос индус опрещкимо книгое. И однажды Давид сказал… Карта Довидас пасаке. Когда его Саул преследовал… Каи персикию Саулюс. И он с ним говорил на расстоянии. И искальбеюсь пер отстума су юа. И сказал, что царь Давид, царь Саул, я не поднял руки на помазника Господня. Ir pasakė, kad karaliau, Sauliau, karaliau, aš nepakėliau rankos prieš Dievo patirtį. И он добавил. Ir pridūrė. Если тебя Господь на, ну,
ожесточил и послал меня преследовать. Jeigu tau viešpats užkėtino širdį ir pasiuntė mane persekioti, то пусть это Богу будет благовонной жертвой. Tai tegul tai būna kvapsni auka. То есть я готов умереть. Пусть это будет благовонной жертвой Богу. Ir jeigu aš turiu mirti, tai tegul tai būna kvapni auka Dievui. Но если тебя люди настроили против меня, bet jeigu žmonės tave nuteikė prieš mane, то прокляты они, говорит Давид. Tai tebūna jie prakeikti, sako Davidas. Потому что они меня прогнали, чтоб я, говоря, иди служи другим богам. Nes jie mane išvijo, kad aš eičiau tarnauti kitiem dievam. Видите, уже в Ветхом Завете, ir jau Senajame Testamente, люди понимали, что есть духовное благоухание. Žmonės suprato, kad yra dvasinė kvapsnis. И Библия говорит, я последнее скажу об этом в Ефесянам 5 глава. Библия Ефесянам 5 скирюя сакома. Сказано: подражайте Богу, как чада возлюбленные. Sekite viešpačiu, kaip mylimi vaikai. И живите в любви. Ir gyvenkite meilėje. Как Христос возлюбил нас. Kaip Kristus pamilo mus. И предал себя за нас. Ir atidavė save už mus. В жертву Богу. Kaip auką. В благоухание приятное. Kaip malonu kvapsnį. Жизнь Иисуса отдана за нас. Jėzaus Kristaus gyvenimas atiduotas už mus. Это настоящее благоухание церкви. Tai tikras kvapsnis bažnyčios. Когда апостолы распространяли на всяком месте. Ir apaštalai skleidė благоухание познания о Христе. Kiekvienoje vietoje Dievo pažinimo kvapsnį. Они всем рассказывали, какой Господь Иисус. Jie visiem pasakojo apie tai, koks yra Viešpats Jėzus, koks jis geras. Как он творил чудеса. Kokius stebuklus jis darė. Он совершал великие дела. Kaip jis darė didžius darbus. Они были свидетели его славы на горе. Jie buvo liudininkai jo šlovės ant kalno. И многое-многое другое. Ir daugelis kitų dalykų. Я хочу пожелать вам и себе. Noriu palinkėti jums ir sau. Чтобы мы распространяли благоухание Господа. Viešpaties kvapsnį. Познание Иисуса Христа. Jėzaus Kristaus pažinimo kvapsnį. Для этого нам нужно познавать его. Там мумс реки пожиньте ей. Каждый день. Kiekvieną обязательно. Būtinai, хотя бы немножко. Прочитать из Евангелия. Скайтите из Евангелия. Дух Святой сказал мне много лет назад. Святой Двася ман прежде долгие лета посаке. Каждый день. Kiekvieną dieną. Обязательно из Евангелия. Būtinai. Мы можем читать и другие книги, мы должны. Mes galime skaityti, и privalome skaityti ir kitas knygas. Но если мы читаем Евангелие, bet jeigu mes skaitome Evangeliją, то Иисус, образ Иисуса, он не уходит из нашего сердца. Tai Jėzaus atvaizdas niekuomet neišeina iš mūsų širdžių. И когда я стал это делать, ir kai aš pradėjau tai daryti, тогда Христос стал роднее и ближе мне. Kristus tapo man artimesnis. Тогда у нас началось телевидение 10 лет назад. Prieš 10 metų prasidėjo televizija. Перед этим Господь хотел, чтобы я и вот 18 лет я служил Господу. А что несколько метров штарновал я. И Бог дал мне откровение, что я должен о нём всегда читать. Когда что рискайте висада нуала тебе. И вот когда я стал это делать. И конечно проделал это дарить. Это он очень сильно вдохновило меня. Ты лобысти при иквепе меня. Чтобы проповедовать Евангелие как-то другими способами. Как помог славчу Евангелие и китайс будайс. Не ограничиваться, ну только внутренним богослужением. Tik tai vidiniu tarnavimu bažnyčiai. Но вот так Бог сказал ночью, и так нужно было сделать. И taip Dievas pasakė, taip reikia padaryti. Вот это благоухание вот через музыку. Ir štai tas kvapsnis per muziką. Хочу сказать, вот Арунас, правильно? Не Арунас, а Арунас, правильно? Арунас. Правильно сказал, да, Арунас, да. Тесенге посакил. Пусть Господь употребит тебя. Тегул Viešpats tave naudoja. В организации вот этих собраний. Organizuojant tuos susirinkimus. Может быть, межцерковных. Galbūt tarp bažnyčių. Концерту организовали. Это послужит единству между музыкантами. Tai pasitarnaus vienybė tarp музыкантų. Послужит единству между церквями. Pasitarnaus vienybė tarp bažnyčių. Это выступить с такими инициативами, чтобы сделать какое-то мероприятие. Инициатива, как surengti kažkokį renginį. Или привлечь другие вот государственную церковь тоже к этому, чтобы что-то сделать во славу Господа. Kad kažką daryti Dievo šlovei. Потому что Христос должен быть прославлен. Nes Jėzus Kristus turi būti pašlovintas. На улицах, на площадях, aikštėse, через прославление, per šlovinimą, через слова любви и веры христиан, per meilės per krikščionių meilės įtikėjimo žodžius, через свидетельство мужчин, братьев, которые расскажут, vyru, как Бог brolių, liudyma, kurie gali спас их от наркомании, kaip Dievas juos išgelbėjo, как Господь исцелил их, израненные, kaip Dievas išgydė jų, или в язвах ноги, руки, у рankas ir kojas nuo опу, наш Господь, ir žaizdų, удивительный Господь, аллилуйя, слава Ему, Dievas, Его шлоненно, ранами мы исцелились, Его ранами наши раны исцелились. Аллилуйя. Его кровью мы омыты. Аллилуйя. Его милостью мы спасены. Дадим Ему великую славу, друзья. Дадим Ему великую славу. Слава Господу. Аллилуйя тебе, Господь. И вот в этот час, в этой
части проповеди, я бы хотел уже сразу обратиться к нашим сердцам. Norėčiau iš karto kreiptis į mūsų širdis. Так уж был призыв, чтобы пусть наша жизнь будет благоуханием для Господа. Tai kvietimas, kad mūsų gyvenimui būtų malonus kvapas. Постарайтесь принять сердце решение. Pasistengite priimti širdies sprendimą. Я буду, я хочу служить Господу всей жизнью. Aš noriu tarnauti Viešpačiu visu savo gyvenimu. Всем сердцем. Visa širdimi. Любить его всей душой. Mylėti jį visa siela. Всем разумением. Visu protu. Поэтому вот если нужно от чего-то очиститься. И то дел я говорю, кино кашку обсвятить. Прежде чем Господь поможет нас ароматом Духа Святого. Prieš patepdamas mus savo šventosios dvasios aromatu. Не медли ни минуты. Не делск ни минуты. Скажи: Господи, я отрекаюсь вот от того греха, от того греха. Pasakyk: Viešpatie, aš atsižadu tos nuodėmės, tos nuodėmės. Потому что написано, что мёртвые мухи. Мирусёс мусяс. Мёртвые мухи портят и делают зловонную благовонную мазь мироварника. Гадина ир просмардина та брангу тепала. Помните, в Библии написано. Отсыменят мёртвые мухи, когда они попадают внутрь мироварника, Кайтос нудвесусёс мусяс, который готовил этот состав. Потянка и та су и та судети, кур был выручен тос меджигу судети. Мёртвая органика. Tai va šita mirusi organika. Она портила весь аромат вот этого мира. Gadindavo visą tos miros aromatą. Помните, в Ветхом Завете написано? Prisimena Nacionalinį Testamentą. Это Екклезиаст, 10 глава. Екклезиасту, 10 скирюс. По-моему, первый стих. Man atrodo, pirmai lūtė. Вашей Библии. Jūsų Biblijos. Что мертвые мухи портят вот этот благоухающий состав. Mirusios musės gadina šitą. Это грех. Aromatingą тепалą. Который портит вот. Tai nuodėmė, kuri gadina. Обиды, отношения портят. Nuoskaudos, santykiai. И мудрость, то же самое, маленькая глупость. Išmintis. Уважаемого человека делает с его мудростью и честью. То есть, то же самое написано, глупость. Taip pat parašyta kvailystė. Человека, который был уважаем. Žmogų, kuris buvo gerbiamas. Глупость может испортить его мудрость и его честь. Так kvailystė gali sugadinti jo garbę ir jo išmintį. Поэтому мы выгоняем мух из комнаты, правда? Todėl mes išvėjam muses iš kambario. Мы стараемся выгнать их. Mes stengiamės išvaryti jas. Мы берем полотенце и вот таким образом. Имам рангшлости ар дар канос. Мы не хотим, конечно, убивать, к стенам прибивать. Мяс не норим ю прилепинти при стену. Мы их выгоняем. Бет мяс ишвеем яс. Я слышал об одном муже Божьем пророке, который уже в небесах. Пантелей Федорович Дубинин, один из мужей веры. Он боялся комара даже убить. И есть бьёдово уж мужчины не отвода. Хотя самого 19 раз арестовали за Христа. И будово, и есть было суимто с не 19 карту уж езу. Просто прогонит комара вот так. Tiesiog nuvėja, nupučia uoda būdavo. Так что мы не стремимся там вот убивать этих мух. Taigi mes nesiekime to, kad tik jas užmušti. Но грех убить можно, правда? Bet nuodėmę tikrai грех убить нужно. Užmušti, ir reikia užmušti. Дадим славу Господу, аллилуйя! Аллилуйя! Шлове Девы. Прямо сейчас, вот можем ли мы коротко помолиться? Галим трумпы посиметься. Вот там, где мы есть. Тян, кур мы сатым. Я хочу спросить, если есть кто-нибудь здесь, кто чувствует, что в чем-то есть компромисс с греховным миром. Это нечистые картины, может быть. Галбут не ашварус повяйцы. Нехорошие вещи. Никашкоки не гирдалики. Греховные желания. Nuodėmingi troškimai. Скажи тогда, Господи, я отрекаюсь. От Pasakyk, Viešpatie, aš atsižadu to. Я отрекаюсь, отказываюсь. Atsižadu, atsisakau. Я несу тебе, хочу принести тебе благоухание. Aš noriu tau отнести малону квапсни. Как Мария это сделала. Kaip tai padarė Marija. Слава тебе, Господь. Шлове тау, Viešpatie. Господь, мы даем тебе хвалу. Viešpatie, mes atiduodam. Очисти меня, Господь. Apvalyk мене, Viešpatie. Омой меня, Господь. Nuplauk мене, Viešpatie. Освети нас, Господь. Pašventik mus, потому что ты ожидаешь церковь, чтобы очистить нас баней водной посредством слова. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, я чувствую, как Господь сейчас кого-то очищает внутри, спасает. Слава Богу. Очисти, скажи, Господь. Очисти, Господь. Очисти меня. Омой меня. Давайте мы встанем пред Господом, кто желает. Просто встанет, говорит, Господь, очисти нас. Очисти, омой нас. Омой нас. Кровь Иисуса Христа. Омой нас, Господь. Омой нас. Мы хотим любить Тебя. Мы хотим любить Тебя. Очистившись сердца от порочной совести.
Apvalyk mūsų širdis, mūsų ydingos. Tėlo vadoj čistai. Sąžinės, nuplauk mūsų švarių žodžių vandenį. Būdėm į Tėvą Svetoj, atšisti, Gospodė. Nuplauk mūsų viešpatė. Prasti, Gospodė. Halleluja Tėvė, Jėzus. Halleluja, halleluja, halleluja. Слава Тебе, Иисус. Шлове Тау, Jėzau. И уже сейчас мы славим Тебя за Твою жертву. Мы славим Тебя, Иисус. Ir jau dabar mes шловинам Тебе, Шлоука. Мы Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя. Иисус, Ты чудесный Господь. Ты кроткий агнец, сама чистота. Ты свет для нас, ты сиянье в ночи. Иисус, ты чудесный Господь. Кто сегодня искренне нуждался в очищении, поднимем руку. Аллилуйя. Ты чудесный Господь, ты кроткий, сама чистота, сама чистота, ты свет для нас, ты звезда в ночи, Господь. Иисус, ты чудесный Господь. Споем все вместе, дорогие. Иисус, Иисус, ты чудесный Господь. Ты кроткий агнец, ты вся чистота. Для нас ты звезда в ночи, Иисус, ты чудесный Господь, ты свет для нас, ты свет для нас, утренняя звезда, Иисус. Ты чудесный Господь. Прямо сейчас, Господь, мы стоим пред Тобой. Твоя сила Божия касается нас, слава Тебе, Иисус. Ты исцеляешь поясницу, слава Тебе, Господь. Ты даем Тебе хвалу, Господь. Ты касаешься ног, слава Тебе, Господь. Ты исцеляешь ноги, слава Тебе. Ты свет для нас, Ты свет для нас. Ты звезда в ночи, Иисус, ты чудесный Господь. Когда было ваше пение, вы пели песни, первую или вторую песню, кого-то Господь под сердцем исцелял, такая тяжесть была под сердцем. Gydė širdį vieš pats tuo metu kažkam sunkumas buvo didelis ant širdies. Ir dabar vieš pats išgydo. Мы попросили его очистить нас. Mes prašėme мы верим в Иисуса, благоухающего Господа. Аминь. Слава Господу. Мы принимаем исцеление во имя Иисуса. Все болезни отдаем Ему. Грехи отдаем Ему. Жизнь отдаем Ему. Возьми, Господь. Возьми, Господь. Возьми, Господь. Яркая звезда, Иисус. Ты чудесный Господь, ты свет для нас, утренняя звезда. Мы любим Тебя, Господь Иисус. Иисус, ты чудесный Господь. Именем Иисуса будьте исцелены. У кого-то тяжесть в плечах. В плече. И вот здесь, в спине, Господь прямо сейчас исцеляет вас.
Viešpats tiesiog dabar išgydo Jėzų Kristų. Šlovė Jėzų Kristų. Žilai, aš slyšu vat slovo vat takoje žilai, to jest sosudy vnutri. Нагази, Господь, слава Тебе, Христос. Отец, мы Тебе поклоняемся. Поклоняемся, Иисус. Поклоняемся, Иисус. Варикозное расширение вен. Именем Иисуса да придет исцеление сейчас. Исцеление во имя Господа Иисуса. Отец, мы поклоняемся. Любим Тебя, Господь. Отдаем Тебе сердце. Ты наше здоровье, Ты наше благословение, Христос. Поклоняемся Тебе. Аллилуйя. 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 Ты чудесный Господь. Кто чувствует, что Господь как-то затрагивается тебя особым образом? Или вы желаете, чтобы Господь вас дотронулся? Или желаете, чтобы вот тихонечко подойти сюда, вперед? Вот, я чувствую в духе, что вот по этому ряду кто-то должен вот прийти сюда. Мы благословим вас вместе с пасторами, служителями. Аллилуйя. Верхняя часть спины. Вот сейчас Иисус начинает исцелять шейные позвонки. Благодарю Тебя, Господь. Придите во имя Иисуса. Мы Тебя благодарим, Господь. Мы любим Тебя, Господь. Мы тянем Тебе руки. Ты наш исцелитель, избавитель. Аллилуйя, Иисус, Твоя сила здесь. Аллилуйя. Господь, благословляю вас именем Иисуса Христа. Поднимите к Нему свои руки. Скажи, Иисус, я люблю Тебя, верю в Тебя. Я принимаю силу Святого Духа Твоего. Силу Святого Духа Божьего. Будь исцелена и благословлена силой Иисуса. Полностью именем Иисуса. Повелеваем. Повелеваем. Именем Иисуса Христа, Сына Божьего. Господь, благодарю Тебя, Господь. Слава Тебе, Христа. Ты свет, ты свет для нас. Скажи, благодарю Тебя, Господи. Аминь. Благодарю. Теперь скажи, я принимаю, Господи, во имя Иисуса, и я делаю свободные движения. Свободные. Аллилуйя. Шейные, о, сильно Господь касается, также шею. О, аллилуйя, Иисус. Ты, Господь, Ты один исцелитель, Ты один врач. Ты один и всемогущий, Ты, Господь, слава. О, аллилуйя Тебе, Христос. Аллилуйя! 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 Сила Тебе! Аллилуйя! Слава Тебе, Христос! Слава Тебе, Господь! Аллилуйя! Ты чудесный Господь! Вы чувствуете силу Божию? Свободно. Боли не чувствуете сейчас? Мы сейчас молимся, мы продолжаем молиться, мы благодарим Тебя, Господь. Скажи, я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя, Господь. Я славлю Тебя, Господь, в этих местах ноги. Благодарю Тебя, Господь. Давайте благодарить Его, давайте благодарить, не бойтесь. Благодарю Тебя, Господь. У кого в шее сейчас Господь касается позвонки, у вас вытягивается так, выпрямляется. Скажи, благодарю Тебя. Господь, благодарю Тебя, скажи, Иисус. Благодарю Тебя за исцеление. Слава Тебе, Христос. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Аллилуйя. Господь кого-то касается в лице, вот здесь, в этом месте. Лицевой нерв здесь. Благодарю Тебя. Не уходите, пожалуйста. Господь здесь. Слава Тебе, Иисус Христос. Я благодарю Тебя, Господь. Мы принимаем, Иисус. Принимаем. Благодарю Тебя, Господь. Слава Тебе, Отец. Мы простем все руки и благословляем наших сестер и братьев. Скажи, Господь, я принимаю Твою благодать.
ушла боль из шеи. Слава Господу Иисусу Христу. Сила Божия здесь на тебе, сестра. Он с тобой. Господь мне открывает это сейчас. И Господь сказал мне положить руку вот сюда на голову. Господь мне сказал, что были спазмы, головные боли. И прямо сейчас Иисус исцеляет тебя. Он исцеляет, слава Богу. Давайте воздадим Богу за это хвалу. Иисусу Христу хвалу. Слава, аллилуйя. Аллилуйя. И сейчас у вас в голове такая удивительная легкость. Господу слава. Аллилуйя. Слава Иисусу Христу за исцеление. За все слава. Дадим еще раз славу Богу. Споем вместе еще. Ты свет для нас. Ты свет для нас. Утренняя звезда. Иисус. Ты чудесный Господь. Ты свет для нас. Я звезда, Иисус, ты чудесный Господь. Сейчас на тебе, благодарю тебя. Ты свет для нас, яркая звезда, Иисус, ты чудесный Господь. Иисус, ты чудесный Господь, ты кроткий Агнец, сама чистота, ты свет для нас, яркая звезда. Слава тебе, Господи. Иисус, благодари Господа. Слава, будем верить. Аминь. Он чувствует прикосновение. Ты чудесный Господь. И мы сейчас благословим еще друзей. Слава тебе. Благодарим Господь. Скажи, я тебя благодарю, Господь. Сделайте движение, пожалуйста. Иисус вас коснулся. Ушла боль. Слава Иисусу Христу. Ушла боль. Парико, еще и благодарю. Дякуем, Господи, тебе. Слава Иисус. Дадим Богу славу, Господь Иисус. Отдуваем, Господи, слове. Твои шипы, шипы были на твоей голове, Господь. И это раны твои были из-за нас, Господь. Слава тебе, Христос. И принимаем от Иисуса. Принимаем от Иисуса исцеление. Ступаем, Господь. Благодарим, Иисус. Благодарим. Дякуем, Иисус. Благодарим, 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 Иисус. Дякуем, Иисус. Именем Иисуса. Я зосверду. Иисуса, именем Иисуса Христа. Будь здоров! Именем Иисуса Христа. Я засварду. Именем Иисуса Христа. Мы запрещаем этой боли в пояснице прямо сейчас. И давайте поверим Богу вместе, брат. Не будем слушать. Скажи, Господь, я здесь, чтобы исцелиться. Я здесь, чтобы принять это верой. Я благодарю Тебя. Ты любишь меня, Господь. Я верю. Я верю. Я благодарю Тебя, Господь. Дякую, Господи. Прими это веру. Прими это веру. Возьми это, пожалуйста. Именем Иисуса Христа. У кого стало лучше в сердце? Я хочу спросить, у кого стало легко в сердце вот внутри? Кто-то в зале есть, находитесь. Сердце стало легко. Три-четыре человека здесь руки. Слава Иисусу, Господь коснулся. Отец, мы славим Тебя, благодарим, Господь. Мы благословляем вашу спину именем Иисуса сейчас. Будем верить Богу. Иисусу верить. Аллилуйя. Я чувствую, потому что Господь мне говорит, что уже есть улучшение. И поэтому давайте благодарить именем Иисуса. Повелеваю делать движение свободно. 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 Аллилуйя. Скажи, благодарю, Господь. Аллилуйя. Здесь что-то Дякую, Вешпачи. Поняйте,
свободно, свободно, свободно. Иисус, слава тебе, Господь. Боли нет? Jezu, нету боли. Шлове. Нету не боли. Богу слава, дадим Аллилуйя. Хвалу Иисусу Христу. Дева дадим шлове. Хвалу Богу. Дадим хвалу Богу. Скажи, слава Господу. Дуакер, слава Дева Иисусу. Шлове. Будь здоров. Шлове чудесный Jezu. Господь. Тебе, Господь. Шлаве это вешпите. Вот так. Еще раз. И еще один раз, пожалуйста. Аллилуйя. Слава тебе. Правда же нету? Сделайте любые повороты, любые движения сделайте. Вы верите, что Иисус исцелил вас, да? Да, слава Богу, дадим хвалу за исцеление. Отец, мы тебя славим. Дадим гирю, девушек, гидима. Тебе, Господь, ты свет для нас. Ты нам швеса. Иисус. Чудесный Господь, Иисус, ты чудесный Господь, ты кроткий Агнец, сама чистота, ты свет для нас, ты звезда в ночи. Иисус, ты чудесный Господь. Аллилуйя, слава Богу. Поблагодарим нашего чудного Бога. Слове Девы, подякоким вешпачу. Иисусу хвала, Иисусу хвала, Иисусу гирюс, хвала. Езу гирюс, Езу. Иисусу хвала. Езу гирюс. Твоей спине лежал тяжелый крест. Ты взял боли спины. Ты взял болезни. Тупая взял все. Грос. И я это отдаю тебе сейчас. Отрекаюсь. Отказываюсь от болезни. Ради Иисуса Христа. Я буду свободно ходить. Свободно работать. Во имя Иисуса. Слава тебе, Отец. Слава тебе, Господь. Благодарю тебя. Именем Иисуса, церковь скажем, именем Иисуса, именем Иисуса, будь исцелен, будь исцелен, будь исцелен, будь исцелен, слава Господу, ты благословишь нас полностью, вешпачи. Аллилуйя, ну и можем ли мы еще возблагодарить Бога? Галим, подякоти вешпачи. Отец, благословляем этого молодого человека. Тебе мы славим нам, что я уже получит то, что просит у тебя Господь. Ты был ты пусть твое благословение будет на нем. Благослови его будущую жизнь. Благослови его будущее и учебу, и возрастание, юношество. Благослови его жизнь, его судьбу. Благословляем. Господи, благословляем. Он избран тобой. Благодарим тебя, Господь. Thank you.
Аллилуйя! Ушла боль? Да. Слава Богу. Я свободна. Аллилуйя. Дадим славу Господу. Аллилуйя, Иисусу Христу. Аллилуйя. Аллилуйя. Благодарю Господа. Принимаем исцеление. Ранами Его мы исцелились. Дякую, что приймешь, жги тебя. Я за моего. Ты чудесный Господь. И Господь говорит, что ты будешь много свидетельствовать, много свидетельств среди народа. Среди этого народа Он будет твоим живым свидетелем. Он будет поднимать Библию в руках и говорить: это Слово Бога, это Слово освободило меня. Иисус меня спас. И ты будешь говорить им: покайтесь, обратитесь к Богу. Господь, слава, благословляем этого брата, чтобы он многих вывел из царства тьмы, царства света Иисуса Христа. Господь, благодарим Тебя, Христос. Слава Тебе, Отец. Ты чудесный Господь. Иисус, Ты чудесный Господь, Ты кроткий Агнец, сама чистота, Ты свет для нас, яркая звезда, Иисус, Ты чудесный Господь. Для нас яркая звезда, Иисус, Ты чудесный Господь, Иисус, Ты чудесный Господь, Ты кроткий Агнец. Сама чистота, Ты свет для нас, утренняя звезда, Иисус, Ты чудесный Господь. Аллилуйя Господу, слава и честь во веки, честь и слава. Слава нашему любимому Господу. Я вот вижу по времени, что вот 2 часа прошло. И... я, наверное, не должен дольше проповедовать. Я тогда вторую проповедь, я тогда лидерам скажу, если вы позволите. Но пусть вот это то, что благоухание Христа, оно распространяется нами на всяком месте. Чтобы ты есть благоухание для Вильнюса. То есть символно сквапсня свежпочи. Благоухание это хорошие слова, правда мы говорим? Квапсня гера жодис арля. Они слово Господа, потому что Иисус это слово. Вежпочи. Вначале было слово. Прежде было жодис. Иисус рожодис. Девас был жодис, и жодис был пас Дева. И когда распространяется Слово Божие, ир кай склейджемас Деву жодис. Познание Христа. Деву поженимас, Иисус распространяется повсюду. Он плинта висур. Слава Господу. Шлове и вот так как время, я смотрю, заканчивается здесь, то Байкис я лейкас. Буду отдавать микрофон. Просто хочу вас от всего сердца еще микрофон. Поздравить Дар карта норю с наступающим шерпес. Праздником Пасхи. Посвейки, уже скоро. Швенте, две недели, три недели осталось, да. 27 числа 27-я будет. Вот, что давайте это время читать об Иисусе. Ир ши виса лейка, скиркиме скейтиму и жоджу скейтиму, обе Езу. Служить Господу Тарнаукиме, и стараться принести людям именно благоухание Иисуса. Ir stengtis atnešti žmonėm būtent malonų Jėzaus kvapsnį. Люди, которые хотят
вот естественно, тоже благоухание, там цветы посадить, это тоже важно. Те жмонės, kurie nori natūralius aromatus kleisti, pavyzdžiui, gėlių prisodinti, tai irgi svarbu. Но Господь хочет через тебя, Bet через Viešpats nori per tave, per mus. Принести благоухающий аромат. Отнести малону аромата. И написано, весь Христос. Дом наполнился. Ir rašoma, prisipildė visi namai. И так Иисус говорил, Taip sakė Jėzus, что его не могли схватить эти люди, kad jo negalėjo suimti потому что еще не пришло время. Nes dar neatėjo laikas. Они вернулись Jie sugrįžo. К первосвященникам. Prie vyriausių... Отец спросили, почему вы его не kunigų. Привели? Ir jie klausė, kodėl jūs jo neatvedėt? А Иисус, они ответили, никто Jie atsak... так не говорил, как этот человек. Niekas taip nekalbėjo, kaip šis žmogus. Иисус имеет слова вечной жизни. Jėzus turi amžiną gyvenimą žodžius. Они не могли его просто взять. Jie negalėjo paprasčiausia suimti. Они были обескуражены. Jie buvo nustebinti. Наполнены. Припили. Его словом. Jo žodžiu. Поэтому Господь, Он такой, еще больше. Viešpats toks ir dar didesnis. Книга песни песней написана. Giesmių giesmėj parašyta. Поднимись ветер с юга. Pakils vėjas iš pietų. Поднимись ветер с севера. Pakilk vėjas iš šiaurės. И повей на сад. Ir padvelki sodą. И польются ароматы его. Ir liesis aromatai to sodo. Действие Духа Святого. Šventosios dvasios veiksmas. Оно так действует, что тогда вот эти плоды, они начинают распространяться запах. И Шventoji dvasia veikia taip, kad šitie vaisiai pradeda skleisti aromatą. И поэтому, если летом есть время цветения и плодов, и есть ветер, ir todėl, kai vasara žydi vaismedžiai ir pakyla vėjas, то это распространяется гораздо дальше. Tai sklinda toli. Я хочу дома построить в этом году большие качели. Noriu šiemet namuose pastatyti didelės supuoklės. Бог дал мне уже эти большие цилиндрованные бревна. Dievas jau man davė didelius rastus. И мое желание сделать для улицы, для всех детей. Ir mano noras padaryti visai gatvei, visiem vaikam. На улице большие качели. Lauke didelės supynės. И в этой в углах этой территории. И šios teritorijos kampuose. Посадить цветы, которые имеют аромат. Pasodinti gėlių, kvepiančių gėlių. И при движении качелей. Ir kai supuoklės supsis. Это будет распространяться гораздо дальше. Tas aromatas plis toli. Аллилуйя. Аллилуйя. И вот когда Дух Святой действует через тебя. Bet kai Šventoji dvasia veikia per tave. Когда Дух Святой действует через музыку. Kai Šventoji dvasia veikia per mus. Когда Дух Святой действует через вот брата, сестру. Kai Šventoji dvasia veikia per brolį ir sesę. Так интересно. Tai Это taip так įdomu. Чудесно. Tai taip nuostabu. Помните, что ты благоухание Христа. Atsimink, kad tu esi malonus kvapas Которое нанесено на очищенное и омытое сердце. Kuris yra tavo nuplautoj širdy. И Дух Святой он распространяет. Ir Šventoji dvasia tai skleidžia. Очень далеко. Labai toli. Потому что как вот ветер есть отопители, которые имеют ветер, ну. Nes yra tokių šildytuvų, kurie pučia karštą orą. Электромотор. Turi elektrinį variklį. Это все быстрее, эффективнее. Ir tai vyksta greičiau ir efektyviau. Поэтому в нашей церкви мы ждем, нуждаемся и любим Святого Духа. Mes laukiam, mylim, tikime Šventosios dvasios. Мы любим Святого Духа. Аминь. Mes mylime Šventąją dvasią. Поднимись ветер с севера. Поднимись ветер с юга. Подуй на мой сад, то есть на церковь. Ir пуски mano sodą, tai yra bažnyčia. Ir tegul liejasi aromatai iš jos. Слава Господу. Спасибо за Шлове внимание. Шлове Viešpačiui. Ačiū Jums už dėmesį. Aleluja. Ačiū labai. Ačiū Dievui. Dievas gydo šiandien, taip? Gelbsti ir išlaisvina. Jis gyvas. Ir Jisai mūsų tarpė. Aš norėjau, kad trumpai paliudytų Rimantė, kad Dievas padarė stebuklą jos gyvenime. Aš iš tiesų noriu pasakyti, kad kai pastorė pamokslavo, kad kai mes turime tikėjimą, kai garstyčios grūdelį, nors tą mažą, ir kai žengiam kažkokį žingsnį, tai mes su vyru pasninkavome jau antrą savaitę ir turėjom kelis tikslus, bet vienas iš jų buvo, kad pasitaisytų mano sveikata, nes mano organizme buvo dvi didelės cystos, viena 10 centimetrų, kita 6 centimetrų. Ir jos tiesiog nuodijo mano organizmą, man visada būdavo silpna, bloga. Ir dar vasarį aš buvau nuėjus pas daktarį, jis sakė, kad tos cistos didelės, reikės gerti arba vaistus, arba reikės operacijos. Bet kai mes apsisprendėme pasninkauti, kai meldėmės kiekvieną dieną ir kovo nuėjau, kovo 3 dieną, ir daktarė pasakė, gal čia buvo klaida, sako, nes
jokių cystų nematau, sako pasitraukantis. Tai Dievui šlovė, ačiū Dievui. Turėkite tikėjimą ir ženkite žingsnį gyvenime. Ir tada tikrai Dievo šlovė pradės veikti. Amen. Šlovė Dievui, aleliuja. Taigi mes rytoj pasninkaukim, turėkim tikslų, pasninkauk dėl savęs, dėl bažnyčios. Kad bažnyčia būtų tyra, švari, kad daug žmonių įtikėtų per šitą bažnyčią. Pasninkauk dėl savęs, pasninkas yra nusižeminimas. Ir pirmadienį mes pasninkaujam ir nusižeminam prieš Dievą, ieškom Jo. Ir tada Dievo malonė ateina, Dievo jėga ateina. Ir aš noriu pakviesti, galbūt yra žmonės, kurie atėjote, jūs niekada nesimeldėt atgailos malda. Jūs niekada nesimeldėt tokią maldą, kad Dievas ateitų jūsų širdį. Jūs nesate sandorai su Dievu, taikoje su Dievu. Ir jeigu jūs norit, kad mes melstumėmės už jūs, jūs galite ateiti į priekį ir mes už jūs melsimės. Kam iš jūsų reikalinga malda, kad susitaikyt su Dievu, kad Dievas ateitų į tavo gyvenimą, kad Jisai atleistų tau tavo nuodėmes, kad tamsa pasitrauktų nuo tavo gyvenimo, kad Dievo šviesa ateitų. Ar yra tokių žmonių, kurie pirmą kartą, ar jūs norit melstis atgailos malda? Nėra tokių žmonių, taip. Gerai, tada būkit visi palaiminti. Rytoj mes laukiam jūsų pasninkę maldoje. Ir noriu dar kartą drąsinti, pasakyti, kad ateitumėte į namų grupės, į lasteles. Mes irgi ten meldžiamės, bendraujam. Dievas stipriai veikia ten. Ten mokinystės dvasia, mes mokomės tarnauti vienas kitam. Mes mokomės prisimti atsakomybę vienas už kitą ir nešiojom naštas vieni kitų. Taigi, būkit palaiminti. Ir dabar yra kažkur pusė dviejų, mes tada turėsime tarnautojų susirinkimą ir pastorius pasimels už kiekvieną tarnautoją ir kažką mum palinkės, pasakys iš Dievo. Taigi būkit palaiminti Viešpaties Jėzaus Kristaus malonę, Tėvo meilė ir Šventosios Dvasios bendravimas, tebūna su mumis visais. Ir sveikinkit vienas kitą, drąsinkit.